был он рыжим, как из рыжиков рагу. Рыжим, словно апельсины на снегу. Мать шутила, мать веселую была. Я от солнышка сыночка родила. А другой был черным-черным у нее. Черным, будто обгоревшая смолье. Хохотала над расспросами она. Говорила, слишком ночь была черна. В 41-м, в 40-памятном году прокричали репродукторы беду. Оба сына, оба двое, плоть земли. Поклонились маме в пояс и ушли. Добилось бою почуять молодым рыжий бешеный огонь и черный дым. Злую зелень застоявшихся полей, серый цвет прифронтовых госпиталей. Оба сына, оба двое, воевали до победы. Мать ждала, не гневила, не кляла она судьбу. Похоронка обошла ее избу. Повезло и привалило счастье вдруг. Повезло одной на три села вокруг. Повезло ей, повезло ей, повезло. Оба сына воротились в село. Оба сына, оба двое, плоть и стать, золотистых орденов не сочетать. Сыновья сидят рядком, плечу к плечу. Ноги целы, руки целы, что еще? Пьют зеленое вино, как повелось. У обоих изменился цвет волос. Стали волосы смертельной белизны. Видно много белой краски у войны. Продравшим веки кротам видна ошибка ростка. По близоруким глазам, не веря глупым слезам, ползет конвейер песка. Пока не вспомнит рука, дрожит кастет у виска, зовет косая доска. Я у дверного глазка, под каблуком потолка. Входа было яйцо или крутое словцо, я обращаю лицо. Кошмаром дернулся сон, новорожденный масон поет со мной в унисон. Крылатый ветер вдали, верхушки скал опалило, здесь ласкает газон. На то особый резон, на то особый отдел, на то особый режим, на то особый резон. Конвой заклеит окна травой, нас поведут на убой. Перекрестится герой, шагнет раздвинутый строй, вперед за родину в бой. Изгинут злые враги, кто не надел сапоги, кто не простился с собой, кто не покончил с собой. Всех поведут на убой. На то особый отдел, на то особый режим, на то особый резон.